Здравствуйте, уважаемые коллеги! Добро пожаловать на первое интервью в рамках второго дня Всероссийской недели охраны труда. Меня зовут Рытова Дарья, я сотрудник международного отдела Ассоциации «Эталон». И каминный зал в целом, он своим форматом продиктовал нам новую достаточно идею душевных бесед о главном с профессионалами. И мы на совершенно добровольной основе мы приглашаем спикеров других секций для того, чтобы поговорить с ними на какие-то, возможно, более личные темы, в то же время связанные с профессиональной деятельностью. И первым у нас сегодня в гостях Михаил Балакшин. Здравствуйте, Михаил. Здравствуйте, Дарья. Расскажите, пожалуйста, немного о себе, из какой вы компании, чем вы занимаетесь. Да, тема профессиональная и личная, надеюсь, не слишком личная. Постараемся выдержать профессионализм. Смотрите, я являюсь руководителем компании Industry Consulting ECAPSI. Это компания в группе ECAPSI. Что такое ECAPSI? Это от двух слов: экономика и психология. Компания, которая появилась на свет в 1989 году, то есть уже больше 30 лет получается. И специализируется на различных, в общем-то, таких темах управленческого консалтинга с фокусом на человеческом факторе. И, в общем-то, наверное, на текущий момент это крупнейшая, вот если, по крайней мере, верить там рейтингам, например, «Эксперт», да, достаточно уважаемые рейтинги, да, из числа компаний, которые занимаются управленческим консалтингом с российскими акционерами, скажем так, да, если вот большую тройку, большую четверку вычитать. Вот, это крупнейшая компания, около 150 консультантов. И я возглавляю, соответственно, сегмент компании, которая занимается такой более производственной частью. У нас команды, которые занимаются производственной безопасностью, занимаются операционной эффективностью, то есть производственными системами. И мы достаточно часто вот эти темы так между собой даже интегрируем в разных проектах. Очень интересно. На самом деле получается так, что вот на моем опыте еще только лет 10 назад в системе высшего образования стали говорить о междисциплинарном, интегрированном подходе. А в ECAPSI уже с 1989 года придумали, что нужно комбинировать два разных компонента для того, чтобы достигать максимальных показателей. Ну, это, наверное, будет громко сказано, что с 1989 года придумали. Вот. Нет, конечно. Проектами в области производственных систем и охраны труда, промышленной безопасности начали заниматься где-то примерно лет 10 назад. Вот, в какой-то момент я подхватил эту тему, возвратившись там, в один момент своей карьеры в компанию ECAPSI, и в несколько новом формате стал развивать это направление. Вот, это было где-то около, наверное, 6-7 лет назад. Вот. А вот за это время, пока вы так глубоко погружены в вопрос, замечаете ли вы тенденции в сфере охраны труда? Какие изменения происходят? Меняется ли, может быть, лицо заказчика, клиента? Ну, безусловно, меняется в какой-то степени. Все больше и больше появляются опытных заказчиков, которые знают, что хотят. Но при этом, знаете, я разделяю вот консалтинг двух типов. Один такой образовательный, вот, другой там, где консультантов нанимают как руки. Да, вот, когда вот, не очень выгодно держать внутри компании ресурс какой-то, да, на короткое время, нужно сделать какую-то работу как бы с четким уровнем квалификации. И вот, наверное, все больше появляется вот этого последнего типа консалтинга, тогда, когда, в принципе, заказчик достаточно компетентен и мог бы условно там, сам стать руководителем какой-нибудь команды по диагностике там, культуры безопасности, да, например, вот, или, в принципе, сам бы мог, там, не знаю, обучить делать качественные расследования, да, и проводить эти расследования, но для того, чтобы это был немножко свежий взгляд снаружи, и для того, чтобы не держать внутри компании там, вот эти ресурсы, да, нанимаются команды консультантов. Вот. А есть вот второй тип, то, что вот я назвал изначально образовательный консалтинг.
я по другим вот дисциплинам тоже на самом деле так вот наблюдал это, не только по консалтингу в области охраны труда, промышленной безопасности, но и в области, там, например, управления персоналом, в области производственных систем. Возникает вот какой-то уровень такой средний, да, когда вот доминирующая часть людей в крупных, по крайней мере, компаниях там хорошо владеет темой. Вот. И просто консалтинг, который должен рассказать, там, как на самом деле, что такое это производство, культура безопасности, там, с каких факторов она состоит и так далее, вот это как бы уже пропадает, такой вот консалтинг, более специализированный. А когда вы приходите в компанию, и я могу представить, что вот есть сотрудники, которые на регулярной основе работают в этой компании, они воспринимают это максимально близко, скорее всего, к сердцу, и тут приходят люди со стороны и говорят им, что вот тут вы неправильно делаете, и вот тут вы неправильно делаете. Скорее всего, есть какое-то сопротивление, возможно, со стороны тех сотрудников, которые находятся на постоянном компании. 100%, да. Вот. Разные бывают здесь случаи, конечно, и позиции. Здесь надо разделять, наверное, разные ситуации с разными уровнями управления. То есть есть некоторое такое естественное сопротивление новому, тогда, когда какие-то инструменты, какие-то подходы внедряются там, в основной массе. Да? Есть отдельная история, это отношение там, заказчика. Часто встречал такое амбивалентное, когда, знаете, нас просят, говорят, ну вы только честно скажите, вот все как есть, вот чтобы вот когда говоришь вот честно и как есть, вот, ну, что-то как-то вот не хочется такой отчет показывать вот акционерам, вот давайте вот подумаем, а может быть вот здесь вот там все-таки есть что-то хорошее, там, да, вот может быть вот это все-таки был частный случай, там, вот, ну здесь безусловно такое как бы сопротивление есть, но все-таки консалтинг зовут так, как правило, когда уже есть некоторое проблематизированное такое поле, да, когда люди готовы уже услышать, либо видят сами, что там есть некоторые проблемы, и вот нужно там как-то сприоритизировать, что именно стоит делать. В первую очередь, там, да, там, какими способами. Вот. Потому что, как правило, ну, опять же, ситуации, конечно, очень разные, вот, но очень часто люди базово на уровне топ-команды понимают, что какая-то проблема есть, они, ну, в области охраны труда и промышленной безопасности результаты они как бы налицо. Да? То есть можно там долго рассказывать о том, как классная у нас система, да? Но в принципе, если люди погибают, если люди травмируются, да? Если происходят инциденты, в том числе те, которые невозможно скрыть, да? То ну, все понимают, что здесь есть проблематика какая-то. Вот. И всегда очень сложно именно, мне кажется, сприоритизировать усилия, потому что есть масса идей всегда и внутри компании о том, что, слушайте, ну надо и этих этому поучить, и вот здесь поменять там систему мотивации, вот здесь вот там как бы внедрить систему рисков, там, и здесь, чтобы все ходили и смотрели, там обходы делали. Вот. А вот за что из этого ухватиться, то есть таким образом, чтобы потратить на это организационные и финансовые усилия, да? Вот в этом, мне кажется, часто бывает такой главный вопрос, когда уже проблематизированный заказчик приходит вот и спрашивает. Каков критерий вот этой приоритизации? То есть что вы обычно ставите на самое первое место и дальше по рангу иерархии потребностей? Вот, это хороший вопрос. Наверное, требует от меня немножко такой более развернутого подхода. Мы, кстати, сегодня именно на сессии будем говорить отчасти именно про это в нашем круглом столе в 15:00. Кто захочет, присоединяйтесь, пожалуйста. Основной подход здесь заключается в том, что у нас вот нету раз, два, три, четыре, пять набора конкретных инструментов, которые должны быть в каждой компании. Из серии там в каждой компании должен быть поведенческий аудит безопасности, или там в каждой компании нужно заниматься не знаю, внедрением там, НИАРМИС или там, выявлением коренных причин происшествий. Мы смотрим на культуру безопасности, систему управления охраной труда, промышленной безопасности через вот такую как бы факторную модель, SAFE мы называем это,
аббревиатура от англоязычных букв, которая описывает staff, люди, arrangement, управление процессами, среда, да, vehicles and machines, вот, и буква И, это как evolution, так сказать, символ HEC функции. Вот как бы из вот этих направлений мы смотрим, что максимально актуально для текущего уровня культуры безопасности. Вот, вот это одно из первых исследований, которые мы проводить стали в 2017 году. Мы начали проводить вот ежегодные бенчмаркинговые исследования, последний из которых был вот про безопасность 2, тоже на этой конференции сегодня рассказывали про это, не сегодня, вчера. Вот, и мы увидели очень сильную взаимосвязь между тем, какой уровень культурной, ну и культуры безопасности, и тем, какие инструменты работают и не работают. Наш подход в том, чтобы рекомендовать компаниям выбрать некую такую зону ближайшего развития, то, к чему они готовы. И вот это две огромные разницы. Вот мы всегда говорим, там, западная компания, в которой такая культура диалога, все, значит, такие позитивные, кросс-функционально коммуницирующие, открытые к изменениям, да, и культура красных командиров на заводе, в моногороде, вот, особенно тогда, когда туда там еще особенно, так сказать, не влезали с какими-то менеджерскими практиками. Вот, это, вот, с нашей точки зрения, это две разные среды, которые требуют разных инструментов для того, чтобы сделать вот ближайший шаг. То есть, условно говоря, вот в случае такой вот культуры открытости, культуры диалога, культуры там, сфокусированности людей на результатах, на таких с уважением правил и так далее, вот, определенной открытости, можно внедрять там, инструменты типа там, неармиса, например. Да? В других случаях все будут скрывать, это будет бессмысленно, будут бить по голове там, тем, кто что-то принес и так далее. Вот. Соответственно, в случае там, такой красной культуры будут актуальны те инструменты, которые максимально завязаны на личность руководителя. То есть не на то, что мы вводим какую-то процедуру, и мы всерьез ожидаем, что как бы люди начнут что-то по ней говорить, встречаться с друг другом, нормально взаимодействовать. Да? Вот. А мы вводим те инструменты, которые связаны с тем, чтобы мастер, начальник участка, начальник цеха проявлял некоторые новые модели поведения сам для своих подчиненных. Это вот ближайший шаг. То есть, например, вещи, связанные с линейными обходами, с там, беседами с нарушителями со стороны вот, руководителя самого. Вот, то есть это то, что завязано на, так сказать, на силу, на власть, вот, на того самого красного командира. Да? То есть если вот есть такая культура, да, то вот давайте использовать ее сильные стороны и как бы такие вещи внедрять. Таким образом, резюмируя, да, обратно все сворачивая, мы по сути диагностируем текущий уровень такой вот организационной культуры, культуры безопасности, понимая, какие инструменты сейчас действуют, не действуют, каким, например, была аллергия, потому что часто мы приходим, когда там, 2 года назад внедряли поведенческие аудиты безопасности, ввели план по пабам, и, значит, вся компания плюется, значит, что там это ужасный инструмент и так далее. Да? Вот, ну, пытаться рефреш как бы прямо сейчас, ну, даже если это там можно сделать по-другому внедрить, то это скорее будет не очень правильно. Вот, поэтому вот с учетом разных таких вещей мы формируем набор рекомендаций, как некоторая такой приоритетность активностей, начиная с того, что даст максимальный эффект и к чему компания максимально готова. Оставляете, получается так, что у нас успех компании развития в том числе в первую очередь зависит от уровня культуры безопасности, которая есть на производстве. Но оставляете ли вы еще также рекомендации, предполагающие развитие культуры безопасности в рамках вот компании, в которую вы приходите с помощью? Или только вы решаете вот этот вот верхний, ну, вот слой, который касается текущих проблем, под которые вас позвали?
То есть, допустим, там, вот у нас случилось происшествие, утечка, вы приходите, понимаете, ага, ну там, допустим, уровень оранжевый. В идеале хотелось бы их на желтый, но компания еще так это скрежещет шестеренками, чтобы перейти. Обсуждаете ли вы с руководством, что, товарищ, надо увеличивать уровень культуры, мы готовы вам помочь, ну, то есть вот вам первый шаг, чтобы перейти на новый уровень уже культуры безопасности? Ну, я более того скажу, что это на самом деле даже чаще происходит, вот именно с точки зрения уровня культуры безопасности. Мы там используем для этого разные там, системы координат, да, иногда это там Брэдли, иногда это там адаптированный Хадсон, тоже там бывают разные там модели, и вот своя собственная сейф, и там Vision Zero бывает, как факторная модель, иногда это что-то такое свое корпоративное. Вот. И мы действительно, как правило, по итогам диагностики выводим некоторый общий текущий уровень, там реактивный, системный, еще какой-то, да, вот, соответственно, с определенными обоснованиями, в чем он заключается, почему он такой. Что является, соответственно, следующей целью, да, целью развития, какой следующий уровень, в какие сроки, это предмет для обсуждения на стратегической сессии с топ-командой, которая происходит, как правило, там, по итогу диагностики. То есть мы показываем, как мы увидели компанию, где они сейчас находятся, некие такие возможные сценарии развития, и здесь договариваемся как раз о целевом уровне культуры безопасности. А уже какие инструменты под это для того, чтобы это сделать, да, какой-то, так сказать, roadmap, да, вот, это уже такая вот экспертная наша как раз рейтинг, о котором я говорил. То есть, что в первую очередь нужно делать, что максимально даст перейти на следующий уровень. Поняла вас. А еще такой вопрос про культуру безопасности, поведенческую культуру. Ведь поведение — это в основном наши шаблоны в психике. Они очень сильно там глубоко сидят. И, допустим, в частном порядке человек может к психотерапевту отходить 10 лет для того, чтобы у себя какие-то установки личностные преодолеть и начать вести себя иначе. Но в производственных процессах у людей нет 10 лет и нет такого какого-то точечного воздействия. Есть более коллективный разум, коллективные установки, которые нужно менять. Давайте, может быть, топ-3 фактора, которые вот больше всего могут влиять на поведенческую именно культуру сотрудников на производстве, вы бы могли выделить? Мы вот эти вопросы изучали, на самом деле, с разных сторон, с точки зрения такой производственных как раз систем, то есть производственной культуры в целом, то, как компании относятся к разным аспектам эффективности с точки зрения культуры безопасности. Основное следующее. Важно, это базовые условия, наверное, позиция топ-руководства, которое, так сказать, чего-то хочет или чего-то не хочет. Да? То есть видит или не видит в этом там, какую-то ситуативно для своей компании ценность. Безусловно, это есть раз. Два, так или иначе, вот на уровне цифр, на уровне корреляции мы видим, что обучение, объем коммуникаций, причем коммуникации с такой с обратной связью, это очень такие факторы, которые сильно развития культуры безопасности. То есть мы в наших исследованиях здесь так сравниваем компании, которые дальше пошли, которые не так далеко пошли. Смотрим, соответственно, что они делают, какие проблемы у них, вот, чем они отличаются между собой. Поэтому я вот так про это говорю. То есть здесь, что я имею в виду под обратной связью? Под обратной связью, вот один из таких самых типичных примеров, это когда HC собирает какую-то информацию с людей, вот, о том, что вот здесь вот там что-то потенциально опасное, вот здесь какие-то риски, вот здесь какие-то события, да, вот, а возвращает ли ответ людям о том, что они с этим что-то сделали, устранили? Вот, как бы это странно, но очень часто вот этот фидбэк, вот эта обратная связь забывается, да. Соответственно, вот по сути, вот насколько получилось качественно вернуть обратную связь людям, это
очень такой важный аспект вот, коммуникации, который сильно влияет. Вот. Ну и сам по себе набор инструментов, такой вот правильно подобранный, это, безусловно, является тоже фактором успеха вот, для развития культуры безопасности. Спасибо большое. Михаил, вот знаете, я когда вот сейчас вас слушаю, я понимаю, что в целом работа консалтинга в сфере охраны труда очень похожа на работу супергероя. То есть, когда все плохо, вас зовут, и у вас есть какое-то ограниченное время для того, чтобы быстро всех спасти, все решить. Какая у вас суперсила? Конечно, не уверен, что это про супергероев. Иногда это бывает что-то, как знаете, про конюшни. Ну и там же тоже Геракл, который Да-да-да. супергерой. Ну, на самом деле, если говорить про такую, сказать, в чем сила, да, я бы сказал, ну, для меня, на самом деле, это, наверное, наша команда. Я, честно говоря, горжусь тем, какую команду нам удалось собрать. У нас некоторое количество консультантов с большим опытом руководства функцию ТПБ в западных компаниях, в российских компаниях, то есть, которые прошли достаточно большой путь и сами, вот, будучи внутри, то, что называется in-house, развивали культуру безопасности. Это очень сильно помогает вот, правильно общаться с клиентами. Вот, собственно говоря, вот эта команда коллег, ну, вот я могу даже их назвать, собственно говоря, вот Сергей Винник, Татьяна Зиновьева, Дмитрий Гордиенко. Вот, это вот люди, которые, так сказать, сами внутри компании реализовывали эти все проекты. И сейчас вот они благодаря этому, наверное, могут хорошо действительно консультировать. Потому что есть, знаете, есть два, опять же, типа консалтинга. Вот один такой более продуктовый, другой более, я не знаю, как сказать, бутиковый, да, более такой кастомизированный. Вот это хорошо или плохо, но у нас более такой кастомизированный. Это с точки зрения бизнеса, ну, такая неопределенная вещь, то есть есть плюсы, есть минусы, да, потому что тогда, когда у тебя очень коробочное, понятное решение, ты там всегда проводишь там один и тот же вид тренинга, у тебя там один и тот же инструмент, там, который ты внедряешь, и у тебя там, не знаю, стандартный набор рекомендаций, да, то, в принципе, это накладывает определенные, ну, возможности, да, что у тебя этим заниматься могут консультанты, ну, такого вот среднего уровня, скажем так, да, потому что достаточно шаблонное решение, нужно там, чтобы человек один раз освоил, и дальше как бы пошло. Вот. У нас немножко по-другому получается. У нас вот каждый раз это такое достаточно глубокое погружение в компанию, вот в особенности специфики, и вместе с компанией зачастую мы формируем какие-то новые совершенно решения, которых в том числе и как бы нету прямо сейчас на рынке, то есть вот некоторыми такими инновациями, изобретениями бывает занимаемся. Понятно, что это там часто бывает по мотивам каких-то западных практик, вместе с клиентом это формируем. Вот. Ну, иногда это и такие в чистом виде такие возможности, которые мы переносим, допустим, из других каких-то, из других сфер, там, из блока управления персоналом, из блока операционной эффективности. Очень интересно. Причем это вот, смотрите, получается так, что текущая эра, она диктует, наоборот, тренд массовости, конвейерности, то есть штамповка, и там уже сами разберетесь, куда вам это нужно, как вам это ставить, а вы тратите самое драгоценное, что сейчас есть, это время на то, чтобы найти тот самый тонкий инструмент, который будет точечно решать проблему вашего клиента. Ну, по сути, да, это именно так, да. Вот, это наша, так сказать, сила, да, и в этом смысле это вот сила нашей команды, наших людей. Вот. Ну и одновременно в каком-то смысле
как бы слабость, вот, потому что мы там, так, работаем с каким-то пулом клиентов не в таком, в массовом формате, да? Да. Вот. У нас уже, к сожалению, заканчивается время, и последний вопрос, который я стараюсь задавать всем участникам, он касается внутреннего баланса лично вас. Скажите, пожалуйста, что вам помогает сохранять вот какую-то вот эту баланс между работой и жизнью, личностью и профессионализмом? В чем для вас баланс? Ну, знаете, если честно, у меня баланса особо нету. Ну, так получается, что для меня, наверное, баланс главное это то, что я, не знаю, год, 3 года занимаюсь освоением каких-то новых тем, вот, привлекая новых людей, новые какие-то направления. Сам процесс изучения где-то каких-то там изобретений, вот, это, наверное, то, в чем я как-то вот живу, и как-то громко сказано, вот, но, в общем, я от этого в каком-то смысле и работаю, одновременно и отдыхаю. Вот, поэтому у меня вот нету такого четкого разделения. Вот. Не все, так сказать, наверное, в моей семье этому рады такому, но это то, как оно происходит последние лет 15, собственно, сколько я в консалтинге. Ну, спасибо вам большое за честность. Дорогие коллеги, если у вас есть вопросы, Михаилу сейчас самое время их задать. Если же нет, я проверю еще нашу онлайн-платформу участников, и мы сможем с вами... Нет, вопросов нет, поэтому Михаил здесь еще 2 дня, поэтому мы можем его настичь в любой момент, я думаю. Да, спасибо. Спасибо вам большое. Приходите на 15:00 сегодня. Обязательно.